В Одессе цены или такие же, как были до войны, в долларах, а в гривнах иногда даже дешевле. Вряд ли какая другая страна, кроме Украины, могла бы в войну предоставлять такой качественный сервис. Я думаю, с мая по сентябрь именно туристов, которые в Одессе ночуют, мы насчитаем где-то на уровне 500-600 тысяч туристов. На одесских пляжах установлены, конечно, такие контейнеры. Укрытия, но ну, это там э, на 20-30 человек, максимум на 40. А на пляже в это время находится сотни людей, если не тысячи. Я за то, чтобы, если у тебя есть возможность, выпил две 3 чашечки кофе, четвертую задонать. Це одеське життя. Мене звати Діана Федотова. Сьогодні будемо говорити про туристичний сезон? Відомо, що цього року в Україні він став досить потужним у зрівнянні з іншими роками під час війни. Які саме напрямки обирають туристи, та у скільки це обходиться, будемо спілкуватися сьогодні з експертом у сфері туризму Фазілієм Аскєровим. Дякую, що знайшли час. І, по перше, хочу зрозуміти, чи дійсно так що Україн. Украинцы начали больше отдыхать, и отдыхать именно в Украине, и, и какие направления выбирают сейчас? Сейчас украинцы отдыхают по всему миру. Все украинцы, которые сейчас на территории Украины, они выбирают разные направления. Можно поделить на четыре основных направления. Первое — это, конечно, лето к морю. Второе — лето горы Третье – это городской туризм, когда люди едут в Львов, Черновцы, Ужгород, Каменец-Подольский, Луцк. Да, э, те города, которые безопасные и которые имеют туристическую привлекательность. Четвертое направление – это такие совершенно маленькие локации. Их нельзя совсем маленьким назвать, но в смысле туристического направления. Там Баката, Актовский каньон там э, какие-то какие другие маленькие локации на Западной Украине, в Центральной Украине. Это то, что привлекает туристов, которые на двухднев, одно-двухдневно приедут. Сейчас вообще нет длинных туристических поездок, длительности там 2-3 недели. Все стараются сделать 2-3 дня, вернулись через какое-то время, месяц, полтора, еще на 2-3 дня, Все поездки очень короткие. Сегодня не хотят надолго отрываться от дома, потому что события, все быстро меняется. Самые длинные поездки 5-7. Это скорее исключение, чем правило. Сегодня основной э, коэффициент отдыха это два с половиной три дня в зависимости от региона mm -hmm. да э, практически так как море в этом году в Одессе э, в Украине только одно это только Одесса пляжи затоки большей частью закрыты Коблево закрыты там э, Грибовка закрыта, то есть поэтому еду только на городские пляжи Одессы. Уже с начала июля месяца а Одесса практически на выходные была, стопроцентная загрузка, э, а уже в августе месяце и будние дни почти все одесские отели, которые работают, были на 90 и выше процентов загрузки. В Буковеле тоже летний высокий сезон, и тоже на протяжении второго месяца отели работают с полной загрузкой практически большинство отелей. И это хорошо, потому что есть возможность инвестировать, есть возможность отбивать инвестиции. Я вот нахожусь сейчас в Буковеле, здесь уже целую неделю. И если сравнить Буковель с доковидным Буковелем, это совершенно два разных круга. То Чем есть, качество открывшихся отелей разнообразие услуг сегодня на Буковеле очень много отелей, которые имеют открытые бассейны, закрытые бассейны, спа, этого раньше не было такого количества. Сегодня каждый открывающийся отель практически за последние два года он открывается с бассейном открытым, закрытым. Это серьезно удлиняет сезон, это разнообразие услуг и это добавляет, ну, расширяет аудиторию туристов, которые приезжают. Если раньше это был только условно Буковель ассоциировался с активным туризмом, то сегодня Буковель можно приезжать и с пассивным туризмом, можно приехать в отель и ничего кроме бассейна, спа и отеля не иметь, И при этом получить удовольствие. Много качественных отелей. Насколько цены Ось Давайте по порядку. Например, да. те же самые Карпаты. Чем до... сравнивать, Диана? С тем, что было, например, до войны. Если И... на... сравнивать с довоенными ценами, в долларах ничего не изменилось. В Одессе цены или такие же, как были до войны, в долларах, а в гривнах а иногда даже дешевле, чем... Ну, дешевле было. На Буковеле чуть выше, чем до войны. Потому что реально э, конкуренции большой нету в Буковеле э, летом. да, и поэтому э, поток туристов, который был до войны распределен между морем и Буковелем, э, был э, была конкуренция за туристов. Да. Сегодня люди выбирают безопасность и, и, и плюс горы, да, и поэтому Буковец до военного и в долларовом и в гривневом эквиваленте дороже. Например, в Буковеле, если искать отели, где нет бассейнов, то можно совершенно спокойно найти отели с ценой там 2000-1800 гривен за сутки. И даже в приватных садыбах можно найти дешевле, на уровне 1000-1200 гривен. А там, где уже есть комфорт... комфортные условия и инфраструктура, там начинается примерно от 4000 выше. В Одессе Отели, которые до войны стоили 100 долларов, сегодня совершенно спокойно летом можно поселиться за 35-50 долларов. Те, которые стоили 50 долларов, можно поселиться там за 35-40 долларов. Они не сильно подешевели, потому что... Є уровень по рінтабельності, та да? тості не можеш подаватися ці заклади, ці готелі, які зараз відкриваються там на Букавелі, взагалі на Закарпатті, це в основному український бізнес, чи все ж таки закордонні інвестори? Чи бачать вони То, що зараз відкривають відкривається на Україні? все виключно український бізнес і на букавелі це явно видно. що це бізнес, які з Харкова, з Дніпра. З постанової України, це видно по об'ємам інвестицій, по стилю строїтельства. Ми знаємо, що спочатку війни почали закриватися і заклади, і готелі. Чи зараз популярний високий туристичний сезон в Одесі дав можливість все ж таки більшості закладів затриматися на ринку і ще і відпрацювати так, щоб було за що жити потім, після сезону? Ну якщо в минулому році працювало 50% 60% готелів, які працювали до війни, то зараз працює відсотків дев'яносто гатерів, які працювали до війни. Як війна вплинула на малий бізнес, і як це вже потім вплинуло на сервіс? Ми знаємо, що багато людей все ж таки забирають там до військомату, не вистачає там. Е у кухарів, офіціантів, чи якось стабілізувалася ситуація на сезон туристів? Не стабілізувалася. Реально на ринку дефіцит кадрів. На ринку в некоторих сильно по, помолодів персонал. Якщо адміністратори ресторанів, раніше були люди 25-35, то сьогодні адміністратори ресторанів вже 20-25, а офіціанти 16-18-19. Сьогодні можна очень э, могут видеть официантов в возрасте 15-16 лет. Да, э, раньше не брали на работу кафе, таких официантов. Сегодня вынуждены брать, потому что людей не хватает. Э, большой дефицит технического персонала. Если как что-то сломалось из оборудования, оперативно найти не, есть сложности. Очень не хватает квалифицированных поваров во всех заведениях. Да, то есть сегодня стоимость повара на рынке выросла где-то на 50 процентов. Эти знают английский, их свободно владеют, в отельной сфере работали, а их просто, они такую быструю карьеру делают за границей в отелях, наши девчата, что иногда наши за год в отеле делают карьеру, на которой у иностранцев уходит 3-5 лет. Ну и, соответственно, зарплата там совсем меньше, так? Не совсем так. Менеджерский состав в отелях и тот персонал, который англоязычный, он и здесь получал зарплату за тысячу долларов. И там получают не сильно выше, 1500-1800, но у них и здесь было 1200-1500. Местные там, конечно, получают больше, нашим платят меньше. Чтобы хотел классники стимулировать, нахватка нехватка кадров, поднимать зарплаты. Они вынуждены, или это закрываешь, или поднимаешь зарплату. Тут э, рынок определяет условия. Хочешь повара, плати 1500-1800. Это уже спадают цены То есть поэтому и в ресторанах цены растут. И я очень приветствую рестораны, которые отменили скидки, потому что сегодня реально давать хороший сервис, платить зарплату, платить налоги, налоги, донатить и при этом делать больше скидки постоянному персоналу. Нет. Я всегда поддерживаю тех людей, которые очень такой тренд, который мне нравится в ресторанах, когда люди, которые имеют скидку, говорят, не надо скидок. Я хочу, чтобы вы работали. Не надо. Я эти 20% скидки от чека, там 150-200 гривен меня не спасут. Но я хочу, чтобы ваш ресторан работал, и это правильный тренд. По все, сервис все-таки тримается на гарном уровне сейчас? Э, невозможно держать на том уровне сервис, потому что хороший сервис в отеле, ресторане настраивается годами, и персонал учится годами. Сегодня э, сменяемость официантов заведения... Но я думаю, что за сезон сменяется 80-90% официантов, остается только единицы костяк. Поэтому сервис он достаточно высокий. Хорошее заведение, вполне себе сервис не только европейского уровня, а часто выше европейского уровня. У нас вкуснее готовят, у нас быстрее обслуживают, у нас даже по сравнению с европейскими ресторанами, у нас даже чаще улыбаются и у нас персонал весь красивее. Да, но реально не хватает времени научить, не хватает времени технологических вещей ввести, поэтому э, я не знаю, вряд ли какая другая страна, кроме Украины, могла бы в войну предоставлять такой качественный сервис. Что сами выбирают? Это готели, это съемные какие-то квартиры по дубову Что сейчас в приоритете? На, например, в Одессе съемных квартир меньше, чем в потому что многие посуточные квартиры перешли в категорию долгосрочной аренды, то есть люди из других годов, которые переехали. Поэтому посуточная в Одессе стало ну, раза в три меньше, чем в Да, это первое. Люди останавливаются в отелях. Самое интересное, что в первую очередь люди заезжают в дорогие. Идет верхний сегмент и нижний сегмент, потом заполняется середина. Но в дорогих отелях э, на туристов, загрузка туристов больше. Потому что есть инфраструктура, есть люди, которые не могут уехать за границу, и они большие отели загружают. Те, которые раньше всегда уезжали за границу, сегодня нет. Чи знаєте чи великий відсоток закладів, які реально мають укриття і якісь безпечні можливості для того, щоб я навіть знаю, наприклад, в Кублів отель Vital Park построїв укриття іменно, щоб приймати туристів гостей. Він построїв укриття на 250 чоловік. Імені построїв. На цей процес тому потому что. здесь и меньше звучит тревоги и на Западной Украине, и здесь есть куда спуститься. Да, но и в отеле, большая часть отелей, у них, особенно в старом номерном фонде, архитектура такая, что есть куда спуститься. Но есть отели, которые не имеют. Хотя это, к сожалению, не так легко построить. Я скажу, Диана, другую вещь. Я реально в большинстве отелей не видел во время тревог, Еще чтобы есть... люди вот не видел. Я был много раз в отелях, где звучали тревоги, но реально практически не видел, не бачил, что кто спускался. Я даже э, скажу, в начале июля, когда первые выходные июля, когда как раз я писал о том, что впервые в Одессе все отели заняты, у меня в этот момент друг с дочкой был на берегу в Одессе на море. И в этот момент был прилет. И мне мой товарищ э, Дима Шпинарев, он говорит, знаешь, что интересно? Никто на пляже даже на другой бок не перевернулся. Не то, что побежал в укрытие, люди даже на другой бок не перевернулись. То есть это был не только тревога, это был прилет, и люди уже не реагируют. Ну, але и по факту бихты особо куда. никуда. Наверное, есть какие там несколько мест, но ты не вместятся, На да, на, Одесс... на одесских пляжах установлены, конечно, такие контейнеры укрытия, но это там на 20-30 человек, максимум на 40. Это если в режимі Да, а на пляжі в это время находится сотні людей, если не тысячи. Як ви вважаєте, де ось та грань між заборонами та дозволами щодо роботи в туристичний сезон, щодо роботи під час тривог? Э, смотрите, я приведу немножко отвечу не прямо на вопрос, а немножко посвільно. Э, большинство отелей. сегодня часть вылочки, прибыли, донатов, я могу сказать, есть отельные комплексы в Карпатах и в Одессе, особенно в Карпатах, которые за войну на фронт отправили десятки автомобилей, сотни дронов, миллионы долларов, даже не гривен, миллионы долларов донатив и оборудование, снаряжение отправляют эти гостиницы. На, помогает фронт. В Одессе сети ресторанов, у всех есть сбор, у всех есть какие-то подопечные, какая-то бригада, какой-то батальон, какой-то отряд, которым они помогают. У всех противников есть родственники, знакомые, друзья, кем они собирают, донатят. У меня была такая дискуссия на прикладе Ковярни. Да? Ну, говорят, зачем пить кофе, отправьте все деньги на войну. Давайте на секундочку представим, что сегодня вот закрылись все ковярни. То есть десятки тысяч людей потеряли работу, те, которые работают в ковярне. На следующем этапе потеряли работу тем, кто им привозит кофе, кто им готовит десерты, кто им привозит тарелочки, вилочки, стаканчики. Да? Mm -hmm. Кто Потом мы сокращение, ну, на жаль, налоговые не сократят, но по идее должны были сокращаться, сокращаться государственные органы, которые все это Не будет потребляться электричество, вода, то есть, соответственно, не будут платить налоги те, которые производят электричество воду, это не путь. Я за то, чтобы, если у тебя есть возможность, выпил две трети чашечки кофе, четвертую задонать. Да? И бизнес таким образом тоже. Просите гостей донатить. И дон... Но в прошлом году до августа месяца все одесские пляжи официально были закрыты. Это разве Одессита восстанавливала пойти на, на пляж? Не останавливал. Люди и шли в 5 утра, потому что знали, что в 8 утра придут пограничники или муниципальная власть. Купались до 8, и они четко знали график. Приходит муниципальная фарта, все бабушки, тети, все, кто на море сидят, они говорят, мальчики, мы сейчас уйдем. Делают вид, что одеваются, да, те же не могут стоять над головами, идут дальше. Поэтому нельзя издавать указы, выполнение которых, которых невозможно обеспечить. В этом году областная власть поступает. Более мудро. Она в начале сезона сказала: что пляжи будут работать. Вот эти. Да, подготовили. Есть безопасность на этих пляжах, есть волнорезы, которые именно обеспечивают безопасность от случайно приплывших мин. Да? А те пляжи, где нет волнорезов, считаются закрытыми. Плюс это же и налоги, это и рабочие места, это туристы. Все это работает. А вы знаете, есть какая-то цифра, сколько за этот туристический сезон в Одессу могли посетить э, туристы? Uh, есть. Я делал расчеты, исходя от количества отелей, которые работают. Я думаю, с мая по сентябрь именно туристов, которые в Одессе э, ночуют, мы насчитаем где-то на уровне 500-600 тысяч, тысяч А с учетом там, зимы, весны, я думаю, что 800-900 тысяч туристов. Яка була довоєнна цифра, ну, якщо не казати про ковід? Якщо uh, до ковіду у нас якраз таки був рік, коли ми в середині ноября встречали 2 мільйонів туристів. Фазіолія, окрім Одеси та Закарпаття, які напрямки вважаєте недооціненими і цікавими для туристів, аби реально поїздку? Uh, Недооценені. Каменіць-подольський бакатов, недооцененений Чорновці. недооценены Ужгород. Это Бук, Южный Бук, это Каньон, Актовский каньон, там другие. Да, то есть есть места, где много однодневных туров. Я искренне восхищаюсь и благодарен туристическим компаниям, которые вернулись на рынок и организовывают эти короткие однодневные туры, потому что это помогает и бизнесу на месте держаться, и помогает сектору экономики не умереть, потом легче после войны будет восстанавливать. Супер, будемо сподіватися, що війна найближчим часом все ж таки закінчиться, і ми будемо повертатися ну, до того, що е, намагалися якось покращити наш туристичний е, потенціал. Дякую, ми спілкувалися з Фазілієм Аскєровим, з експертом у сфері туризму. Це Одеське життя. Підписуйтесь, ставте лайки. Для нас це дуже важливо. Дякую, всього найкращого.